И И поэтому я так бегу по дороге Заманчивые своды Мы проведем вместе с вами аварийно-спасательное шоу. Сегодня вы сможете увидеть работу спасателей, познакомиться с аварийно-спасательной техникой и оборудованием. Ребята, какие правила безопасности вы знаете? Мы предлагаем вам отгадать загадки. Красная корова всю солому съела. Обязан миг знает каждый гражданин. Номер важный. 101 и необычный костюм спасателей, так как его шьют из металлоизолированной ткани и выдерживают температуры до 600 градусов. Так, игра «Огонь-вода». Итак, давайте все вместе посчитаем. Давайте возьмем две девочки. Шарика посчитай. Девять. Одиннадцатый. Одиннадцать. Нет, одиннадцать. Она у нас снова победила, дружка. Придет быстро на пожар. Беда оступит сразу. Пожарная. Кто пожар? Машина. Правильно. Ч вам надо делать? Кто быстрее скрутит, тот и быстрее приедет на пожар. А на пожар надо приехать очень быстро. И Второго участника мы тоже не обидим, награждаем. Нет, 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 я уже обещал, давно. Сейчас как? Давай, давай. И судьи. А вы поддерживаете.

<сосатес> Костюм. Еще один, еще одну конфету, еще одну конфету. Вон, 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 девочка, да. Пожар... Пожарный. не было, пожарный. Не Девочка уже сказала правильно.

Вот сюда, мама косынки, мама приданое, мама милая. А ну что у нас здесь? Нет, не вся бумага. Горит? Нет. Все у нас там закончилось, уже. Потом мы сейчас сначала покажем, как ее одевать нет. Дети там не спрашивают. Да куртку. Да, забрала еще ладно. Да? Девочки, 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 быстро! Давайте похлопаем. Вот Поддержать. Good. Oh.